Вертикалі влади ми повернулися. Говоримо вірніше, навіть дискутуємо про комунальні тарифи в студії Наталія Королевська, віцепрем'єр опозиційного уряду і Наталія Слободян, директор департаменту енергетики міжнародного центру перспективних досліджень. Також нам роботі допомагає ведуча Світлана Чередник. Отож, ми Перші частині програми закінчили про справедливість встановлення ціни на газ. Тобто, пані Наталі, можете продовжити власну думку. Ну власне, я вважаю, що неминучість було підняття тарифу на газ для населення. Це дійсно така складова, яка потрібна для розв... для розвитку, для продуктивного розвитку власного газовидобутку. Але тут дуже багато складників у власне самому тарифу утворенні і у тих компонентах, які насичують дану ціну. Тут багато можна дискутувати про, скажімо, адміністративні витрати на утримання. Нафтогазу можна говорити про те, що борги Нафтогазу частково перекладаються на плечі населення, і він повинен його взяти на себе. Тут багато необхідно говорити про те, як часто буде переглядатися тариф на газ, адже ціна власне на імпортний газ переглядається. Кожні три месяца. Я перепрошую, чи вистачить сегодня ресурсов в для того, чтобы встановить бо це величезна кількість лічильників, насколько я понимаю, и тем больше, почти все дома потрібно приобретать. Кому будет завод принадлежать по производству счетчика? У нас же, знаете, mm -hmm. как кому завод принадлежит, от этого и цена счетчика. Вот пару слов э, по комментарию Наталии. Mm -hmm. Вот смотрите, каждые три месяца пересматривать тариф. Э, может быть, не буду спорить. Но при условии, что каждые три месяца у нас пересматривается минимальная пенсия и заработная плата. Вот последний раз в нашей стране пенсия и зарплата пересматривалась э, полтора года назад. И вот я была uh -huh. еще министром соцполитики, и мы тогда приняли последнее постановление по повышению. После этого не пересматривалась. А при этом тарифы у нас уже поднялись на 280%. И там по разным составляющим. Конечно, ну, такого не может быть разрыва. Мы можем долго дискутировать. Справедливо их подняли, несправедливо, правильно сформулировано, неправильно. Однозначно не может быть повышения тарифов без повышения соцстандарта. Потом мы говорим, вот есть там рыночный mm -hmm. уровень. А каким то детьчам выходит из проблемы нафтогазу? Вот, смотрите, вот есть нефтегаз, да, это государственная компания, которая все очень непрозрачно, все очень непонятно. Есть Укргаз добыча, которая наша собственная компания добыча, тоже вот как-то очень все непонятно, куда девается газ украинской добычи, как формируется его цена, это все очень сложно, да? И пока у нас в стране еще, к сожалению, уровень профессионализма, компетентности, вот смотрите, действительно приятно дискутировать, потому что видно, что человек в теме, да? А у нас вот с министром иногда сядешь и понимаешь, он совсем не в теме. То сегодня нужно понимать, да, а что люди реально могут заплатить? Ну, знаете, вот как по честному всегда. Ну как? Людей загоняющие большим долгами у людей не имеет возможности выплачивать деньги это же не только за газ, а и коммунальные. А когда, все знают, что коррупция с каждым днем только увеличивается, что грабеж... Я, гробес, я, я думаю, что нынешняя власть с величайшим беззадоволением подняла зарплату, как бы мало на лицо ресурса. Ой, я вам могу даже прямо сейчас начинать называть. Это вы хотите <с намекнуть, что нынешняя власть такая честная? Нет, я хочу сказать, что ресурсов не выстачает. А их же не выстачает, потому что им на себя как бы хватает, а на народ уже не хватает. Ну вот смотрите, вот в этой сложнейшей ситуации, да, для меня было уникальное решение, которое окончательно ну как бы разочаровала меня, не то что разочаровала, просто я стала ну, улыбаться уже э, и плакать с решения нынешней власти, когда вот э, людям тарифы поднимают, э, загоняют сейчас страну реально в долги страшные, потому что все эти тарифы, они лягут на платежи. То есть, ну вот власть от этого ничего не выиграет, людей не появится. То есть, просто это все ляжет не платежи, повышение тарифов. но в это же время они решают закон по декоммунизации провести, на который надо будет потратить там, минимум 15 миллиардов гривен. Ну, как мы шумными? А? но может все-таки эти 15 миллиардов гривен проиндексируем людям пенсии и зарплаты. Я не против, чтобы они взяли. Целый, у нас и... не так Нет, задали равно, вопрос. Так. И чтобы люди начали платить. Надо поднять платежа, э, в, платежеспроможность, да, э, платежную способность людей сегодня оплачивать эти счета. Хотел бы повернуться к лечебников и и энергосберегающих технологий для наших будинков. Мне кажется, <связано> <здаётся, связано> что это одна из это очень важных такая... элементов. Mm -hmm. Да, от, на тарифы, это занижение. боль, да, это боль, это боль, народная боль, которая действительно, то есть население объективно не понимает, почему оно должно платить больше за то, чего оно фактически не потребляет. У меня был определенный опыт проживания в Польше, я видела, как мои коллеги, преподаватели университетов, насколько они рачительно и экономно относятся к энергоисточникам, вообще к источникам тепла и так далее. Вот она уходит на работу, она минимум ставит того же счетчика на... А, отопление квартиры. Она приходит на кухню, готовит, она вообще выключает батарею на кухне, и при этом она то есть она, употреб... она управляет своими расходами а, ну, на, на то, что она как бы может употреблять. Вы хотите сказать, что украинцы сама нас... культура... Это да, нет, не тепла. то, что культура, у нас нет этой возможности управлять. Вот попробуйте сегодня поставить у себя счетчик на батарею. Угу. Это и проблема. Вы, и выключить его. Пойти, да. да. Я хочу поставить счетчик на батарею, но это нужно... Прокирить. А за счет, я его купую оформити документи. Так. Щоб поставити індивідуальне квартире. Так вот, так, это тоже проблема. Да, проблема. Во-первых, это запрещено фактически, да. во-вторых, это действительно проблема. Так вот мы говорили об опыте... То, то есть вопрос лежит не столько в грошах, насколько я понимаю, да. да, да, потому что все эти вещи, дозвольные документы, они ставят столько перепон перед украинцами, что они просто... ну никто не потому, Пропадает божание делать какую-то... Вот представьте себе, вы оновили окна, вы утеплили стены, вы там решили все свои там термомодернизирующие проблемы с квартирой, домом и так Далее, а вам платежка приходит все равно такая, которая среднеарифметическая и заложенная. Вот у меня, допустим, как у простого потребителя, есть внутренний протест. За что я должна платить? Я хочу то, что я употребляю, я хочу его каким-то образом обчислять, управлять им и платить только за то, что я употребляю. К сожалению, сегодня такой возможности нет. При этом, что я, к примеру, за служащую, вот провожу термомодернизацию, скажем, той же квартиры. да, То есть трачу на это деньги. Хотя мы говорили, начали говорить а о международном да, да, опыте. Да, мы говорили о той же Так скільки да. вот смотрите государственная программа була следующего образа в Польше рассчитана на 80% кредита на термомодернізацію домов гасило государство Польши. А де брали гроші перепрошую государство Польши. кредити ті самі інвестиції? как э, ну, Я думаю, людей. что после вступа в Евросоюз им развитие. было легче с этим. С им работой, было намного им проще получать эти кредиты. Значит, 80% гасят государство Польши самого кредита. После как бы, проведения термомодернизации делается учет этого дома и так далее. Если показан хороший результат, то 25% стоимости работ и затратных материалов тоже как бы, гасится за счет государства Польши. Я прошу, вы бачите такую самую перспективу у нас в Украине на ближайшем часу? Вы знаете, в ближайшие лет пять мне очень сложно иметь такие радужные нас Строение, что у нас государство на это пойдет и действительно эти программы будут не виртуальные не бумажные, а реальные, и которые будут реально вводиться в действие. Как правило, это перекладывается, перекладывается, к сожалению, но это перекладывается непосредственно на население. Что работает в этой ситуации? В данной ситуации выход один. То есть нельзя проводить шоковые реформы без каких-либо компенсаторов. Ну не может быть. Вот реформа тарифная, реформа ЖКХ сводится просто к элементарному... Почекает на такие часы, скажем вот так. Потому что Це було на рейтингове рішення підняти знову тарифи. Зараз не хтось із представників влади, який захоче знову перед самими виборами стати дуже популярним, знову щось придумає, тому ще якісь субсидії вигадають ще на щось. это мое, а вот это не мое. Да? Значит, вот это а -а -а. мы отреформируем. Люди, они потерпят. Просто завалили сегодня, вот завалили реформу по субсидиям и завалили тарифную реформу. Почему? Потому что по субсидиям действительно можно было сделать ну, правильно, грамотно. И идея, вот, сказала Наталья, была заложена сначала правильно. Европейская, в одно касание. Человек пришел, либо по почте отправил, быстренько ему назначили, получили. Я когда прочитала, ну прям уж обрадовалась, думаю, о, на конец-то родили какой-то правильный документ. Потом я взяла этот документ и поехала в простое управление социальной защиты. Вопрос в том, что система субсидий, она просто Скоро. не работает, потому что у нас нет социальной инфраструктуры, способной ее обеспечить. Вот в чем проблема. Потому что Нужно изначально ну, сделать такой тариф, чтобы э... эта система и не нужна была. Это вообще было Я перепрошу, у нас буквально осталось mm -hmm. 2 хвилины. Я хотел бы, чтобы вы каждый резюмировали трешечки нашу сегодняшнюю разговору. Хотелось бы все-таки почути, какие перспективы в ближайшем часом украинцы будут видеть да, вот в вопросе тарифоутворения. утворения. И... Mm -hmm. Поднятие тарифов, действительно, это процесс неотвратимый, неизбежный, и он действительно должен присутствовать. Но здесь необходимо сразу же подчеркнуть несколько составляющих. Во-первых, должна быть информационность открытость, прозрачность, понятность. Во-вторых, необходимо параллельно с этим же процессом вводить процесс или же, скажем так, инструменты обчисление учета вот непосредственно той энергии, которую простой рядовой потребитель употребляет. Касательно самого тарифа, вот мы очень много дискутировали о том, какие компоненты его насыщают этот тариф. Но здесь исключен очень важный основной компонент – это энергоэффективность. Он сюда вообще не заложен, он выпал из этого перечня и не до конца понятно, кто возьмет ответственность за энергоэффективность. Каким образом она будет реализовываться в государстве и какова сторона будет ответственна в данном Дякую. отношении? Вам слово. Я считаю так. Другого выхода нет сегодня, кроме как положить мораторий на повышение тарифов. То есть здесь дискуссии даже нет, иначе будет парализована система женско-коммунального хозяйства уже к концу этого года полностью. Второе, это проиндексировать пенсии и заработные платы. И источники, где взять деньги на индексацию, мы готовы сегодня полностью указать. И этот ресурс сегодня есть в государственном бюджете. И третье, это программа по субсидиям. Она должна быть... Прозрачна, зрозуміла і абсолютно доступна. А опити і експерименти, які сьогодні правительство намагається проводити над людьми, це дуже дорога ціна. Звісно, це недопустимо. Щиро вам дякую за розмову. Хочу нагадати нашим глядачам, ми говорили про комунальні тарифи. В студії були Наталя Королевська, віце-прем'єр опозиційного уряду та Наталя Слободян. Директор департаменту енергетики Міжнародного центру перспективних досліджень. Також в студії працювали ведучі Леонідо Долінник та Світлана Чередник. На все добре, до зустрічі. Хочу нагадати, що немає ніяких державних коштів. Є гроші платників податків. І добре, можливо, ми мало платимо за комунальні платежі, це вирішувати, звісно, в нашій державі. Однак повинно бути певне співвідношення між заробітною платою доходами громадян. Це та сама пенсія і витратами, і спроможністю людей оплачувати ці комунальні платежі. А ще дуже цікаво: це якість надання послуг повинна бути на високому рівні і відповідати цим коштам, які сплачує громада.